Ваша задача зібрати зустрітися з кожним підприємством і подивитися, де деяких станок може бути переобладнані крім е, виробництва цієї редакти. І ви отримаєте автоматично кошти. Чому це не е, ілюзія? Е, кошти, які виділяються з Міністерства оборони, це державні кошти, які вирідають бюджету. Вони потребують довгої процедури е, е, розпорядник коштів починають проводити адміністрації фінансів, все все, все. А Укроборонком розпознаково. Е, Тобто кожне з цих підприємств має бути свою господарську діяльність. Вони нічим не відрізняються від іншого підприємства тільки тим, що власне держава. Вони швидко і оперативно перероблять кошти. Коли підприємці побачать кошти на е, своєму рахунку, вони будуть готові реалізовувати. Продукцію. Нам треба е, забезпечити з свого боку чесне виконання зобов'язань перед перебування. Якщо нам вдасться це, це зробити, це реальна предметна допомога, то наглядати Не просто дивитися, як у нас там звіти здавати. А, ну, ви можете штовхнути економіку багатьох підприємців, підприємців, які сидять зараз. Це може навіть бути чи печні. Абсолютно так? любая форма собственності. І я вважаю, що слідчий формат має бути слідчого плану. Я предлагаю всем приготовиться, сделать презентацию возможностей ваших предприятия. Презентации. Мы привозим сюда в Черниговскую область, представители наших заводов. На экранах вы презентуете свои возможности. Мы так сделали в Николаевской области. Что получилось? Был такой у нас прецедент. Каждый руководитель, те, кто привел желание, встает и начинает делать презентацию. Короче, я говорю, буквально минут на 7 8. В ходе ну один из николаевских заводов оказывается, оказывается, делает передвижную э, аварийную машину, комплектованную генератором, сваркой, всеми необходимыми на базе э, обычного э, обычного микроавтобуса. эта техника, мы там каким-то образом покупаем в одном месте генератор, в другом месте сварку, в третьем месте там гидравлические какие-то элементы. Оказывается, мы выпускаем комплектованную машину. То, что у Карабронпрома 48 выездных бригад. 48 выездных бригад, которые работают в зоне АТО. И нам такая техника остро необходима. Мы тратим время, тратим возможности на сегодняшний день. Иван Петрович подтвердит, то есть как бы мы благодаря такой встрече, подобной сегодня, решили, и таких, вот в ходе вот этих презентаций решаются десятки задач действительно по коммуникации. Вам это нужно продать, у вас есть станки, у вас есть оборудование, у вас есть обученные люди, а у нас есть потребность. И у нас есть живые деньги, которые мы вам готовы заплатить за это. И для нас, вот, как Сергей Иванович говорит одно единственное, государственный сектор экономики, частный сектор экономики, это имеет всего лишь одно название. А название это всему Украине. Мы все украинцы. И мы все с вами, если любой сектор экономики работает, мы платим бюджет, налоги создают рабочие места и это должно быть государству все равно кто обеспечит трудозанятость какая форма государства, какая форма собственности обеспечит трудозанятость их вот таким образом я хотел бы чтобы каждый здесь услышал о том что это абсолютно честный процесс это абсолютно открытый процесс ну и за счет этого мы создадим в первую очередь еще здоровую конкуренцию действительно такую открытую конкуренцию в этой сфере и потому что но я вам хочу сказать, что Украинпром, это на сегодняшний день, честно говоря, по задаче президента, мы такое создаем флагман экономического развития Украины. Ну, первое, что мы внедрили, мы внедрили электронные тендеры. Электронные тендеры мы сегодня уже вот обсуждали. Вот 6 декабря мы внедрили на эту неделю 123 миллиона, мы сэкономили денег чьих. Мы сэкономили денег государства. А что значит государственные деньги? Это денег ваши. Это те деньги, которые вы платите в бюджет и которые за счет чего мы вооружаемся, Которые могут уйти на эти предприятия, в том числе Черниговские, в качестве предоплаты.